эти волны. Я каждый день хожу сюда на берег. Хочу снять видео моря, когда оно ровное. Ну, без волн. Нет, вот оно каждый день с волнами. Старается. А мне прям хочется ровную воду снять. Да, штиль. Чтобы поближе подойти, снять прозрачную водичку. А то она, он бурлит там с этими волнами, вся мутная, ничего не видно.